сегодняшнем уроке нарисуем вот такой зимний пейзаж с костром, палаткой и красивым звездным небом. Нахожу середину листа и намечаю на этом уровне силуэты гор. Всю верхнюю половину займет небо, а в нижней половине намечаю край холма, на котором будет стоять палатка. Теперь нахожу середину холма и добавляю форму палатки. Пока просто вот таким силуэтом. С левой стороны рядом с палаткой будет костер. Тут можно наметить только, где будет лежать стопка дров. Вот и весь набросок. Обвожу его по контурам тонким линером. Цвета для раскрашивания будут нужны такие: бледно-голубой, ярко-синий, темно-синий, темно-зеленый, бледно-желтый или лимонный, бледно-розовый, ярко-розовый, средний холодный серый и черный или очень-очень темный серый. Начнем с заливки неба градиентом. Сверху самый первый оттенок будет темно-синий. Чтобы рисунок неба получился более динамичным, наносить его можно не горизонтальными штрихами, а под небольшим наклоном. Темно-синим заполняю чуть больше половины всего неба. Дальше следующий цвет – это ярко-синий. Растушевываю с его помощью край темно-синего и заливаю тоже чуть больше половины оставшегося незакрашенного неба. Дальше пойдут более светлые оттенки. Можно взять либо только бледно-желтый, либо только бледно-розовый, или использовать оба этих оттенка. В сочетании друг с другом желтый и синий дают зеленоватый оттенок, а желтый и бледно-розовый такой золотистый. Заливаю небо до конца и захожу также на верхушки гор, там, где они покрыты снегом. Следующим шагом нужно отделить силуэт гор от неба. Для этого холодным серым утемню небо, а горы останутся более светлыми. Сверху, для более гладкого градиента, можно пройти опять цветами неба. Сами горы с правой стороны можно еще осветлить блендером. А слева, наоборот, добавляю тень, которая подчеркнет их форму. Теперь отделяю у гор снежные вершины и заливаю нижнюю часть сначала немного темно-синим,
а дальше ярко-синим. Границу снега делаю более плавной. В самом низу темно-синим добавляю на дальнем плане лес. Получился вот такой зубчатый силуэт. Размываю его край. И прохожу еще серым, чтобы приглушить немного синий оттенок. Пока фон сохнет, займемся передним планом. Палатку целиком заливаю желтым. Сразу буду добавлять еще цветовой рефлекс внизу, отражение палатки на снегу. У костра в серединке оставляю белый незакрашенный участок. Это будет самое яркое место на всей работе. И тоже добавляю на снегу вокруг цветовой рефлекс. Сверху вторым слоем, где нужно, добавляю бледно-розовый. Следующий слой ярко-розовым. Тут уже можно прорисовать более детально форму палатки. Более светлыми оттенками в обратном порядке растушевываю все резкие переходы. На дальнем плане добавляю теперь отдельные елки, которые находятся уже поближе к нам, но пока еще не самые близкие. Сверху можно подкрасить их еще темно-зеленым. И опять прохожу слоем синего, чтобы немного размыть их силуэты и увести их вдаль. На переднем плане весь снег заливаю ярко-синим. Останется только светлая полоска вдоль края холма. Край этой полоски
растушевываю с помощью голубого. И прохожу голубым еще по рефлексам. Также можно с его помощью немного выровнять всю заливку снега. Вот этот край внизу справа утемним при помощи серва. Так как он находится дальше от палатки и костра, то света до него доходит меньше. Прорабатываю более подробно форму палатки. Внизу по краю нам видны тени того, что находится внутри. Также начинаю добавлять уже и падающие тени. И закрашиваю дрова в нижней части костра. Темно-синим прорабатываю самые контрастные тени. А вокруг на снегу можно добавить еще какие-то разнообразные следы. На палатку для яркости добавляю еще слой розового. А в костре закрашиваю розовым самые раскаленные верхние дрова. Теперь можем добавить самые близко расположенные елки. Они будут очень высокие и четко и детально проработанные. Использую для елок очень темный серый.
Сверху добавлю на них для оттенка еще темно-зеленый. Здесь по краю будет еще одна елка, от которой в рисунок поместились только некоторые боковые ветки. Работа почти готова. Добавляю больше деталей линером и белой ручкой. На небе среди мелких звезд можно более крупными звездами добавить еще какие-то созвездия. А я, например, спрячу на рисунке таким образом номер этого урока. И еще хочу добавить самую крупную падающую звезду. В самом конце можно добавить еще немного белого карандаша. Вот и готовая работа. Не забудьте поставить лайк, если вам понравилось ее рисовать. Свои рисунки по этому уроку выкладывайте в Instagram и добавляйте мой хэштег, если хотите, чтобы я их увидела. Первые 15 работ попадут в одно из следующих видео.